Всем здравствуйте! С вами снова Бородатый Совет и я, Реми Демеев. Поговорить сегодня хотелось бы о чем? Об отдыхе, о солнце. Где, как и куда поехать, как собрать чемоданы и что нам для этого нужно. Сегодняшний выпуск об отпуске. Ребята, время отпуска. Поехали! Или может полетели? Если театр начинается с вешалки, то подготовка к отпуску начинается с подготовки нашего живота к пляжному сезону. Крутим хула-хуп, крутим. Ладно, и так сойдет. На просторах интернета масса предложений, масса информации, но она вот настолько сумбурная, настолько ее много, что человек начинает теряться. То есть смотрим направление, думаем круто, клево, а потом дополнение у нас туда. Везде нужны дополнительные средства, прививки и все остальное. В общем, буду рассказывать вам, как это все сделать более-менее правильно. Давайте начнем с того, что для таких, как я, неискушенных выездами за рубеж людей, самое оптимальное, с чего начать, это страны безвизового режима, такие как Турция, Таиланд, Вьетнам, Египет и массу, их очень много. Это просто забиваем в интернет страны безвизового режима для России и выдает полный список. Если это страны, допустим, тропические, то это свои прививки определенные, обязательно медицинское страхование. Ребята, делаем по максимуму прививок от того, от 3-го, от 5-го, от 10-го, от комаров, от бегемотов и от крокодилов, и от зеленого попугая то же самое делаем. Потому что в Африке этого всего предостаточно. Если мы летим в тот же Таиланд самостоятельно, мы летим как? У нас правило отпуск, да? 2 недели, там, не месяц, не больше, 2 недели, 10 дней. Невыгодно лететь самому, так как просто в Таиланд в одну сторону перелет вам обойдется не менее 30 тысяч. Только в одну сторону. Плюс трансфер и проживание. Да, проживание там не такое дорогое, но это тем не менее влетит в копеечку. Если мы летим на малый срок, то здесь выгоднее обращаться в турагентство, потому что есть горящие туры, путевки с определенными предложениями, которые могут в целом вам обойтись с перелетом, с трансфером, с проживанием, с питанием и может быть что-то еще. Можно, конечно, полететь и за 100 тысяч, это уже как вы выберете, но в пределах 40-60 тысяч вы можете найти замечательный отдых в том же Таиланде. Дальше, если мы берем Турцию, тут и ребята все прекрасно, я думаю, все знают. Тут лафа. Через турагентство по горящей путевке можно улететь тысяч за 12 на 2 недели и отдыхать, где все включено и ничего не выключено. Круто, бешено. Уху! Да. Что касаемо Европы, здесь уже проще. Здесь можно спокойно лететь самому. Потому что Европа достаточно досягаема. Перелеты недорогие. Можно, опять-таки, наткнуться на определенные акции скажем так, в плане билетов перелета. И на месте просто поселиться в какой-то хостел, ходить, знакомиться с культурой, наслаждаться древними улочками, замками и всему тому подобное, в зависимости от того, какое направление вы выберете. Европа, все бы хорошо, вы можете сказать, да, конечно, поехали в Европу, это же Европа, там вот Бельгия, Чехия, пиво и все остальное, и вообще круто, и европейские женщины. Но, ребята, есть один большой но. Не одно большое, а один большой но. По-нашему, один большой но есть. И этот но называется Шенген. Ходил я тут недавеча в турагентство для консультации, собственно говоря, что мне нужно для Шенгена и, в принципе, как мне поехать в отпуск.
Рассказали мне там, волосы аж дыбом стали. Вот как это было. Для меня, для человека, который не посещал ни одну зарубежную страну и не выезжал дальше, не знаю, Алханчурта, наверное, никуда, первый вопрос. Человек, приходящий в турагентство, наверное, как я, как дилетант, думает, что вот я пришел, я вам тут денежку положил, сказал, так, хочу вот туда. Так, на чучело земли ткнул, хочу вот туда. И вы говорите, все замечательно, он уходит, через пару дней приходит, забирает там путевки или на месте даже забирает путевки. Это так или не так? Это смотря какое направление. Конечно, это если безвизовое направление, то можем сказать, что любой каприз за ваши деньги. Куда угодно можем вас отправить, оставляйте нам деньги, оставляйте нам загранпаспорта. За 2 дня до вылета к нам приходите, и мы выдаем вам полный пакет документов, и вы с нашими рекомендациями летите отдыхать. Если же это визовое направление, то там придется как и нам, так и туристу немного поработать. То есть это необходимо собрать пакет документов определенно по требованию страны, куда вы выезжаете. Вот. Также, если вы не сдавали отпечатки пальцев с 2015 года, необходимо всем россиянам сдавать отпечатки пальцев для шенгенской визы. Вот, ехать в визовый центр. Ближайший визовый центр — это Италия, у нас в Минеральных водах. Все остальное, к сожалению, это Ростов, Краснодар, Новороссийск, ну или же сама Москва. Но также на усмотрение консульства вам может любая страна Шенгенского союза, которую вы подаете, подставить свою национальную визу. К примеру, едете вы в Испанию, и испанцы решили вам не ставить Шенген, а поставить исключительно свою визу. И тогда, кроме как Испании, вы не можете выезжать за пределы никакой страны. Также есть еще такая страна в Европе, как Болгария, да, у которых также своя национальная виза, и вам необходимо подаваться отдельно в консульство Болгарии. Вот. Если говорить о странах таких, как Соединенные Штаты Америки, Канада, Австралия, то туда, конечно, пакет документов немного сложнее, туда подаваться будет тоже довольно-таки и дорого, и долго, рассмотрение будет дольше, но пробовать надо, все возможно, так что... Надо пробовать, как говорил Пабло Эскобар, сидя перед огромной кучей денег. Итак, когда мы уже определились с местом назначения, куда мы поедем отдыхать, что нам нужно? Ну, первым делом, понятное дело, паспорт. Как говорится у Маяковского, я достаю из широких штанин дубликатом бесценного груза. Смотрите, завидуйте, еду в Таиланд, а вы остаетесь в союзах. Звучит неплохо. Паспорт. Первое дело. Я рекомендую всем на всякий случай, помимо того, что паспорт у вас находится непосредственно, сделать еще несколько копий этого паспорта. Потому что даже если вас ограбят, упаси Господь, конечно, не дай Бог, если вы потеряете вдруг или это все утонет, то где-то у вас останется хотя бы, если не оригинал, то копия вашего паспорта. Если у вас есть хотя бы копия вашего паспорта, если обозначена ваша личность, то вам будет проще и легче решить все свои проблемы, которых я вам не желаю. Мы заказываем билеты через интернет, соответственно, они у нас есть в электронном виде. Но, опять-таки, распечатайте на всякий случай. Лучше перестраховаться, мало ли что. Заминка с компьютером, не нашли, просто оператор дурак. Бывает и такое. Прости. Это не касается его. Вот. Немаловажный момент. Что касаемо вот этого вот товарища, нашего любимого, дорогого и всем желаю толстого кошелька. Многие думают, еду, собственно говоря, за границу. Возьму-ка я с собой только пластиковую карту и все. Ну, за границей же, там же везде можно расплачиваться пластиковой картой. Но пластиковой картой вы будете расплачиваться, если она у вас конечно, не валютная, тогда без проблем. А если она у вас обычная дебетовая карта, вы ею будете расплачиваться по тому курсу, который имеется на данный момент. А курс может взлететь, все это прекрасно понимаем. Поэтому я всем рекомендую взять немного с собой валюты. Итак, что касаемо сумок, чемоданов и всего остального. Можно взять, конечно, с собой вот такой огромный чемодан, понапихать туда кучу вещей, но
Как показывает практика, на отдыхе мы одеваем сланцы, если это морской отдых, вечером максимум одеваем какие-нибудь кроссовки, может быть там слипоны, туфли или какие-нибудь кеды. Да? Из одежды на пляже это шорты, майка или вообще без майки. Опять-таки вечером выходя, кто-то также выходит с сланцы, шорты и носки. Белые носки на сланцы, не забудьте. Поэтому я рекомендую всем брать вот такую вот небольшую ручную кладь, рюкзаки, такие вот сумки спортивные. Во-первых, меньше вероятности, что вы потеряете свой чемодан, свои вещи. А во-вторых, на самом деле, вам проще будет с ними передвигаться. Ну что ж, наверное, подытожим. Не все так просто, как кажется. Чтобы поехать в путешествие, нам нужно сначала поехать в мини-путешествие для документов, чтобы поехать в путешествие. То есть, знаете, вот открыла сумочку, достала кошелечек, открыла кошелечек, достала ретикулечек, открыла ретикулечек, достала билетик для путешествия. Отдала билетик, закрыла кошелечек и все это остальное. Ребята, исходя из этого всего, можно сделать выводы. Путешествовать надо, путешествовать хорошо, путешествовать нужно, это расширяет ваш кругозор, это расширяет ваше просто мировоззрение. Но для таких, как я, курорты Черноморского побережья. Я ленивый, я не хочу это все делать. Мне не хватает времени и все остальное. Поэтому Адлер, Геленджик, Сочи, ждите меня. Я еду. На. Интурист, ты меня называла. Интурист, только этого мало.